Совершим небольшую прогулку по улице Гражданской от отделения Сбербанка до улицы Грасиса. Вот иду в сторону остановки Металлист. Вот машины Сбербанк, которые подходят к Сбербанку, разбили весь газон. Тротуар зарос весь грязью и песком. Асфальт уже, не знаю, не обновлялся тут с 60-х годов. Асфальта вообще не видно. Сплошной песок. Стоянка машин и магазином «Огни». Пешеходный переход. Вот после дождя на каблучках как тут пройти? Тротуар на остановке Металлист. Тротуар, который положили после ремонта коммуникаций. А это красивая картинка. Это наш скверик, тут техникум связи. Замечательно. Какие тут разные деревья посажены со вкусом. Ивы, тополя пирамидальные, елочки. Ну вот дорожки. По таким дорожкам люди не ходят. Люди выбирают короткий путь. Люди вот как ходят с работы на работу. Но никто не хочет эту дорожку заасфальтировать. Еще одно препятствие. Кончается зарядка, выключаю.